Здравствуйте! Вы смотрите выпуск новостей на телеканале Тува-24. Мои коллеги и я, Азамат Ачу, расскажем вам о главном событии этого дня. И коротко о главном. Тува находится на втором этапе паводкоопасного периода. По данным правоохранителей, в последнее время участились случаи мошенничества с землями. Во Дворце молодежи подвели итоги конкурса «Лучший предприниматель года». В столичном аэропорту развернута выставка талантливого тувинского художника. Всероссийский турнир по вольной борьбе собрал сильнейших спортсменов. В минувшие выходные состоялись 47-е соревнования. Рост острых кишечных инфекций, нападения собак и увеличение количества автоаварий – это и другие не менее важные темы сегодня обсудили на еженедельном аппаратном совещании в правительстве Тувы. Какие еще вопросы стали главными по итогам минувшей недели, смотрите в нашем следующем материале. По острым кишечным инфекциям отмечается значительный рост на 73%. Данные на аппаратном совещании привела руководитель управления Роспотребнадзора по Туве Людмила Сальчак. За отчетный период зафиксировано 32 случая заболевания. По сравнению с предыдущей неделей у нас рост отмечается на 100%. То есть за прошлую неделю 16 случаев было, предыдущую неделю и за прошлую неделю 32 случая. Хотя недельные уровни кишечной инфекции, заболеваемости ниже среднемноголетнего уровня, обращаю внимание на важность проведения профилактической работы. Это вопросы, которые касаются качества безопасности продовольственных сырья и пищевых продуктов, обязательно сопроводительной документации. По итогам минувшей недели в 2 раза увеличилось и количество обращений по поводу укусов животных. За 7 дней зафиксировано 43 случая нападения собак. Из них 16 – это дети до 17 лет. И также отмечено, что из 43 37% приходится это нападение собак без владельцев. И с нарастающим итогом мы на сегодня имеем 392 случаев обращаемости по поводу нападения животных. Из них 40% приходится на детей до 17 лет. Обсудили и оперативную обстановку. На дорогах Тувы произошло 9 автоаварий, а на прошлой неделе 5 происшествий. Это опрокидывание транспортных средств на территории Брунхемского, Лухемского, 2 и Чахольского района. В последнем районе водитель погиб, управляя транспортным средством без прав. При изучении установлено, что молодая девушка, не имея никаких документов на регистрацию, водительских удостоверениях, вообще ничего не имела, ни страховых полисов, ничего, передвигалась самостоятельно, одна, и не справилась с управлением, погибла. Тревожную ситуацию, связанную с ростом количества ДТП, прокомментировал глава Тувы. Владислав Ховалы поручил усилить профилактические мероприятия. В летнее время также растет число водителей, которые садятся за руль в нетрезвом виде. После пикников, отдыха на водоемах они также становятся виновниками аварий. Поэтому поручаю руководству Департамента региональной безопасности и администрации главы совместно с заинтересованными органами организовать профилактические мероприятия по предупреждению дорожно-транспортных происшествий и привлечению заинтересованных органов власти. 24 мая в 5 километрах восточнее от села Кунгуртук Терехольского района при переезде в Бро через реку Палктыхем автомашина «Урал» застряла на середине реки. На место были направлены сотрудники 21-й пожарно-спасательной части. На моменте их прибытия в кузове и на заднем борту ждали 4 мужчин. На контроле у МЧС были и другие мероприятия. Ограничение движения на грунтовой дороге Сугаксы-Баян-Тала в результате размыва дорожного полотна временно закрыта грунтовая дорога муниципального значения на 12-м километре Сугаксы-Баян-Тала. Имеется объездная дорога, установлены запрещающие знаки, проведено информирование населения. Дорожные организации восстановительной работы спланированы после спада уровня воды в реке Хемчик. Поиски пропавших граждан в Тоджинском районе. Поступило сообщение о пропаже 3 граждан, которые 23 мая выдвинулись на лодке из села Тарахем в село Чазылары Тоджинского района. И до настоящего времени их местонахождение неизвестно. В ходе поисковых работ на реке Хамсара в устье реки Кижихем найдено тело гражданина 31 года. Поиски 2 граждан продолжаются. В Туве за отчетный период произошли 23 пожара. Гибели и травмирования не допущено. Айраса Тангаркушке, телеканал Тува-24. Снежная зима зачастую является причиной наводнений. От таяния снега поднимается уровень воды в реках, что приводит к паводкам. На сегодняшний день в Туве сохраняется паводкоопасный период. Кроме того, в некоторых районах есть риски потопления. Каких именно, расскажет наш корреспондент.
Наводнения могут оказать серьезное воздействие. Они могут вызвать разрушения, неся угрозу жизни и здоровью, а также влекут за собой и другие последствия. Подготовка к возможным наводнениям является ключевым моментом для обеспечения безопасности и минимизации потенциального ущерба. Паводкоопасный период на территории Тувы условно делится на 3 этапа. Сейчас регион на 2-м. На территории республики подтопленных территорий и объектов нет. Гидрологическая обстановка стабильная. На реках опасных явлений не наблюдалось. Но, тем не менее, из-за исхода большого количества воды в зоне потопления могут оказаться такие населенные пункты, как город Кызыл, Кызылский, Пихемский, Дзунхемчикский, Чедыхольский, Кахемский районы. В 7 районах возможен размыв участков автомобильных дорог. Поэтому в Туве проводится командно-штабные учения, связанные с возможным половодьем. Специалисты и руководители обучаются координации действий, оценке уровня угрозы, а также планированию и осуществлению реагирования на возможные чрезвычайные ситуации. А в рамках подготовки к весеннему половодью продолжается работа по выполнению мероприятий по подготовке к безаварийному пропуску паводковых вод. Водная часть учений обычно включает в себя оценку возможных рисков и угроз от паводков. Затем проводятся практические упражнения, где отрабатываются действия по предотвращению чрезвычайных ситуаций, эвакуации людей, обеспечению необходимой помощи и оказанию поддержки пострадавшим. Власти региона принимают неотложные меры для минимизации угрозы наводнения. Жителям прибрежных районов рекомендуется подготовиться к возможной эвакуации и принять меры предосторожности. Спасательные службы работают в усиленном режиме, чтобы обеспечить безопасность всех граждан. Инна Клоян, Чайхан Дангак, Даржусат, телеканал Тува-24. К другим темам. Из отделения ожоговой хирургии Краевой клинической больницы выписаны 2 пострадавших при взрыве на Шаганарской ТЭЦ в Туве. На сегодняшний день в больнице остается 1 житель республики, которым предстоит еще одно оперативное вмешательство. Как сообщил исполняющий обязанности заведующий отделения ожоговой хирургии Красноярской краевой клинической больницы Вячеслав Ластовский, пациенты выписываются на амбулаторное лечение в удовлетворительном состоянии. Состояние пациентов не вызывает опасений. Далее потребуется длительный период реабилитации. Учитывая тяжесть полученных травм, с которыми пострадавшие поступили в краевую больницу 7 марта, медики оценивают динамику выздоровления как очень хорошую. Сегодня в сопровождении родных выписанные пациенты отправляются домой. Нашумевшие земельные участки в Кызыле не предоставлялись ни физическим, ни юридическим лицам. Об этом нашему корреспонденту сообщил министр земельных и имущественных отношений Тувы Аян Дапуйол. Напомним, что в Кызыле 2 мая сотрудники правоохранительных органов задержали блогера Аллу Донгурол. Женщину подозревают в вымогательстве у региональных чиновников земельных участков на территории столицы. Тему продолжит наш корреспондент. Алла Донгурол угрожала чиновникам распространением материалов, порочащих честь и достоинство, в том числе иной недостоверной информации. Кроме того, у блогера были сообщники, которые обманным путем продали несколько земельных участков в черте города Кызыла, и люди успели на них возвести ограждения и хозяйственные постройки. Следует отметить, что в адрес редакции информагентства «Тува Медиагрупп» поступило письмо от адвоката Евгения Хертак Чингиса Мангуша. В начале мая 2024 года рядом с СМИ, телеграм-каналами и в социальных сетях была распространена заведомо ложная, несоответствующая действительности информация, где в форме утверждения указано совершение мной вымогательства земельного участка у чиновников. Действительно, в отношении меня и блогера Аллы Донгурол следственной частью Следственного управления МВД по Республике Тува возбуждено и расследуется уголовное дело по подозрению на совершение преступления, предусмотрено статьей 163 Уголовного кодекса Российской Федерации. На протяжении нескольких лет ЖСК «Дом», председателем которого я являюсь, пыталась законным способом получить от правительства Республики Тува земельные участки. На уровне профильных ведомств для предоставления жилищно-строительного кооператива были определены земельные участки общим размером чуть более 10 гектар. Поскольку власти обещали предоставить землю, некоторые члены кооператива начали на ней строительство домов. В последнее время, по данным правоохранителей, участились случаи мошенничества с землями. Проводится массовая информационная кампания о проверке статуса земельного участка, оформлении надлежащих документов во избежание судебных разбирательств и сноса построек. Поэтому возникает много вопросов. Неужели некие обещания властей, а в письме не указаны конкретные имена и должности, являются основой для начала строительства? Основным требованием обращения адвоката Евгения Хертак было удаление ранее опубликованного материала. Но редакция информагентства считает необходимым продолжить информировать о ходе расследования уголовного дела.
Следственной частью Следственного управления МВД по Республике Тыва расследуется уголовное дело, возбужденное по пункту Б части 3 статьи 163 Уголовного кодекса Российской Федерации «Вымогательство в особо крупном размере». В настоящее время по данному уголовному делу проводятся следственные действия и оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств совершенного преступления. В отношении двоих обвиняемых по ходатайству следователя судом избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Расследование продолжается. Сотрудниками Управления уголовного розыска МВД по Республике Тыва совместно с коллегами с Управлением ФСБ России по Республике Тыва была задокументирована преступная деятельность двоих местных жительниц 58 и 80 года рождения, которые на территории города Кызыла в составе группы по предварительному сговору под угрозой распространения в сети интернет-сведений, подрывающей репутацию потерпевшего, требовали у последнего передачи денежных средств, а также передачу права на земельный участок в особо крупном размере. Что касается самих земельных участков, то они, по словам министра земельных и имущественных отношений Тувы Аяна Допуйола, не предоставлялись ни физическим, ни юридическим лицам. Министерство земельных и имущественных отношений официально заявляет, что земельные участки с кадастровыми номерами 2308, 2475 и 2479 никогда не предоставлялись ни к физическим лицам, ни юридическим лицам для строительства домов. Данные земельные участки и дома, находящиеся на данных земельных участках, построены незаконно. А в настоящее время идет процедура по сносу данных незаконно построенных домов. Также сообщаем, что со слов самовольно построившихся граждан, некая гражданка по фамилии Хертек обещала, что она данные земельные участки оформит надлежащим образом. Люди, которые потерпели материальный ущерб от действий вышеуказанных граждан, вправе обратиться в Министерство земельных и имущественных отношений либо в полицию города Кызыла, подытожил Аян Допуйол. Телеканал Тува-24. Совет Федерации одобрил закон о создании в России отдельного открытого реестра должников по алиментным обязательствам. Теперь узнать о темном прошлом любого гражданина не составит труда. Когда можно будет воспользоваться реестром и кто будет внесен в черный список, узнавал наш корреспондент. В начале мая Госдума приняла закон о реестре неплательщиков алиментов. В открытом доступе будут указаны фамилия, имя и отчество, дата и место рождения, сумма непогашенной задолженности и информация об исполнительном производстве. В реестр войдут сведения о должниках по алиментам, привлеченных к административной или уголовной ответственности за неуплату средств на содержание несовершеннолетних детей, совершеннолетних и недееспособных детей, нетрудоспособных родителей. Также в нем будут содержаться данные о неплательщиках алиментов, объявленных судебными приставами в розыск. Работа по внесению в базу данных должников республики предстоит большая, так как цифра уклонистов довольно внушительная. Реализация прав несовершеннолетних было и остается в приоритете работы судебных приставов. На данный момент по республике в числе мужчин, кто должен выплачивать алименты, более 1300 человек, женщин 472. Должника в течение суток уведомят при помощи телеграммы и СМС о включении в реестр. Такая же процедура при исключении из него. Данные должника в системе будут общедоступными до их удаления после полного погашения задолженности. Данная доска позора станет одним из методов воздействия на злостных неплательщиков по соблюдению своих обязательств в комплексе с уже нынешними мерами ограничения. В части мер, которые являются наиболее действенными, к должникам относится применение должникам временных ограничений. Так, более 1150 должников по алиментам ограничены в праве выезда за пределы Российской Федерации. Ограничены в специальном праве в виде управления транспортным средством 77 должников. Возможно, после запуска реестра, который пока находится в разработке, кто-то из алименщиков действительно задумается, не пора ли ему оплатить свой долг и стать добросовестным гражданином своей страны. Ведь меры ограничения показывают свою эффективность. К примеру, как в случае из жизни 36-летнего кызылчанина. Как только его решили право управления автомобилем, он моментально смог найти для своей дочери 800 тысяч рублей. К одной из действенных мер, действительно относится ограничение в специальном праве управления транспортным средством. Мужчина в начале месяца, как только получил уведомление о том, что его ограничили в специальном праве управления транспортным средством, моментально нашел денежные средства в интересах своего же ребенка, несовершеннолетней 4-летней дочери.
Напомним, что алименты можно выплачивать добровольно или по судебному решению. В первом случае соглашение оформляется у нотариуса. Во втором необходимо соответствующим заявлением обращаться в мировой суд. Арлана Байду, Буян Мангушан, Гаркужугет, телеканал ТУВА-24. Ко Дню российского предпринимательства во Дворце молодежи подвели итоги конкурсов «Лучший предприниматель года» и «Лучший экспортер года» за прошлый год. Кто занял призовые места и как влияет проведение таких мероприятий в целом на бизнес-сферу в регионе, узнавала наша съемочная группа. На сегодняшний день число индивидуальных предпринимателей в нашей республике стремительно растет. Только за 2023 год их количество выросло на 2000. И чтобы стимулировать и поощрять местный бизнес, проводятся ежегодные конкурсы. В этом году всего заявок было подано 49 от предпринимателей на участие в данном конкурсе. Из 49 участников мы отбрали по 11 номинациям. В первую очередь мы обращали на такие показатели, как создание новых рабочих мест, на выручку предпринимателей, их прибыль. Ну и, конечно же, не могли обойти мимо их общественную деятельность. Организаторы отмечают, что с каждым годом количество участников растет, и конкурс становится все престижнее. Представители самых разных направлений бизнеса собрались сегодня не только за наградами конкурса, но и обменяться опытом. К примеру, Алтынай Оржик, главный врач медцентра. Благодарю за возможность участвовать в конкурсе «Лучший предприниматель 2023». Значимость этого конкурса для меня – это возможность проявиться, показать большему количеству людей, что наш продукт, наше дело, чтобы те, кто не знали, могли возможность узнать о нас. Конкурс проводится при поддержке Министерства экономического развития и промышленности республики, Центра «Мой бизнес» и Торгово-промышленной палаты Тувы в рамках национального проекта «Малое и среднее предпринимательство» и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы. В рамках недели предпринимательства ежегодно проводятся различные мероприятия, обучающие, торгово-выставочные мероприятия, семинары, на которых предприниматели знакомятся друг с другом и получают возможность получить новые знания, обменяться опытом и сделать наказы, которые необходимы для развития предпринимательства в нашей республике. Также всех предпринимателей в своем блоге отметил и поздравил глава Тувы Владислав Хавалык. Поддержка предпринимательской деятельности жителей республики – первоочередная задача всех органов власти. Продолжим наращивать производственные мощности, создавать новые рабочие места. За 2023 год число субъектов малого и среднего бизнеса увеличилось на 2000. Количество занятых в сфере малого и среднего предпринимательства почти на 7000. Вырос и объем налогов в казну на 113 миллионов больше, чем в 2022 году. Значимым для нас является объем небюджетных инвестиций от малого и среднего бизнеса – 4,5 миллиарда рублей по итогам прошлого года. Это существенный вклад в развитие республики и своего бизнеса. Победители конкурсов в каждой номинации награждены дипломами и памятными подарками. Им также предоставляется право использования эмблемы конкурса как показателя, подтверждающего высокое качество продукции и услуг. Миргана Юн, Чайхан Донга, Казамат Ачур, телеканал ТУВА-24. В Туве активно продолжается возведение общеобразовательных учреждений. В Болгазыне идет строительство одной из самых больших школ, возводимых в сельском поселении. Ее открытие ждут более 600 детей. О том, когда учащиеся сядут за новые парты, расскажет наш корреспондент. Новая школа на 616 мест в селе Болгазын уже в этом году распахнет свои двери благодаря национальному проекту образования, инициированного президентом страны. Она будет оснащена современным оборудованием, лабораториями по предметам естественно-научного цикла, просторным спортивным залом и столовой. Напомним, что строительство школы началось в 2022 году. За возведение взялась компания «Олчей». Само здание сложно не заметить. Объект яркий и красивый. Также он расположен в живописном месте. Новое учебное учреждение необходимо селу, поскольку это одно из крупных поселений в Тандынском районе. Электричество и тепло подведены. У школы имеются собственные очистные сооружения, котельная и водозабор. Ведутся работы внутренней отделки. Это у нас, получается, потолки. Электрики лампочкой протягивают и линолеум, покраски. Наружные работы у нас благоустройство, тротуарную плитку ложим и резиновую крошку одновременно. У нас еще остается озеленение полностью и ограждение территории. Площадь территории у нас получается 3,5 гектара полностью располагается. И саженцы примерно, вот что посаженные, 430 единиц сосны обыкновенной. И
озеленение 12 тысяч, где-то 12 800 квадратных метров озеленения. По словам представителя подрядной организации, материалов хватает. На стройплощадке работает 90 человек. На сегодняшний день облагораживают территории. На спортивной площадке активно продолжается работа. Прокладывается резиновое покрытие. Теперь дети могут заниматься спортом на свежем воздухе. Волейболом, баскетболом и футболом. А зимой можно на коньках покататься. Перед началом работы зачищаем асфальт, очищаем, далее делаем грунтовку, грунтуем и далее уже наносим смесь. Смесь — это резиновая крошка, с клеем перемешивается, там на станки. С клеем перемешивается, далее засыпаем бункер, специальная машинка у нас есть, и машинка делает свое дело. Далее у нас человек, вальщик, прикатывает валом горячим. После этого 24 часа и можно, в принципе, бегать и играть детишкам. Эта школа станет не просто учреждением общего образования, но и профориентационным центром для юношей и девушек, желающих обучиться в системе профессионального образования. Современная школа откроется уже в этом году благодаря национальному проекту образования. Инна Клоян, Чинчика Шпыкол, Владимир Сюртук, Держусад, телеканал Тува-24, Тандынский район. В минувшие выходные на базе центра «Авангард» стартовал региональный этап Всероссийской военно-патриотической игры «Зорница 2.0». Сколько команд приняли участие и в каких этапах соревновались участники, смотрите в материале нашего корреспондента. «Зорница» – уникальная военно-патриотическая игра, организованная движением первых, целью воспитать в участниках командный дух и взаимовыручку, привить любовь к своей стране, а также дать необходимые навыки. От оказания первой медицинской помощи до огневой подготовки. Региональный этап объединил сотни ребят со всей республики. По всей нашей стране много, очень много, более десятки тысяч детей тоже участвуют в военно-патриотической игре «Зорница 2.0». И самое важное, дорогие ребята, это все те, кто готов служить своей отчизне, любить свою родину, защищать своих близких, своих родных. Сегодня в «Зорнице» участвуют победители муниципального этапа, соревнуются лучшие и сильнейшие команды. Я хочу увидеть честную борьбу среди вас и хочу сказать, что вы уже первые, то, что вы уже попали, вы лучшие из лучших среди нас, которые здесь присутствуют. И вы имеете честь сейчас доказать самим себя и для всей республики, что вы являетесь лучшими среди лучших. В честь торжественного открытия бойцы спецназа Росгвардии представили показательные выступления. Служебные собаки за считанные секунды обнаружили спрятанные условные запрещенные вещества, а также задержали условного правонарушителя. Сегодня соревнуются команды младшей возрастной группы, ребята до 12 лет. Всего 8 команд. Победители регионального этапа поедут в Кемеровскую область на окружной этап игры «Зорница». Ну, далее, если ребята выиграют на окружном этапе, то поедут во всероссийский этап игры «Зорница». Проводится целью военно-патриотического воспитания детей и молодежи. Проводится также целью привития навыков, так скажем, оказания первой медицинской помощи, то, что пригодится для каждого человека. Команды соревнуются в нескольких этапах. Это строевая подготовка, оказание первой помощи, огневая подготовка, знание отечественной истории, эстафета и другие. Отметим, что в прошлом году победителями стали воспитанники Тувинского кадетского корпуса. Наша команда называется «Пламя». Мы готовились усердно, изучали, как бросать гранаты, физо. Я считаю, что у нас сильная команда. Я хочу, чтобы наша команда победила и была как первая команда. В нашем кадетском корпусе почти все делают по 15 подтягиваний. Я занимаюсь рукопашным боем, волейболом. Но иногда, когда становится скучно, хожу на турники. «Зорница» – масштабная всероссийская игра движения первых. Мероприятие дает возможность детям проявить себя, а также формирует самодисциплину и другие качества. Наша команда называется «Черепахи» из Старохема, из Толджинского района. Мы выиграли где-то в начале мая, и с начала мая мы каждый день маршировали на стадионе, там бегали, прыгали, готовились каждый день. Мы очень старались, и мы надеемся, что мы выиграем.
26 мая также пройдет региональный этап Всероссийской военно-патриотической игры «Зорница», но уже в другой возрастной категории – от 14 до 17 лет. Айра Сабиануюн и Доржуса, телеканал Тува-24. Ожидание рейса с максимальной пользой вместо унылого времяпровождения на аэровокзале столичного аэропорта развернули выставку талантливого художника Радомира Болгана. Сколько работ представлено и до какого периода картина будет украшать аэропорт, узнавала Айрасад. Аэровокзал воздушной гавани Кызыла наполнился более 80 картинами. На мольбертах установлены портреты тувинских добровольцев, которые участвовали в Великой Отечественной войне, ветеранов афганской войны, участников чеченского конфликта, а также героев специальной военной операции. Все они пали на поле боя, напомнить и чтить их подвиг обязан каждый. Для того, чтобы увековечить память героев-земляков, художник Радомир Болган участвует в грантовых конкурсах. С 2014 года начал писать гранты. Сначала сам писал, потом людей начал попросить нанимать. И вот в прошлом году прошел грант главы нашей республики. 80 портретов участников Великой Отечественной, тувинских добровольцев. Сейчас я работаю над грантом президента. Скоро будем выставляться 100 портретов участников специальной военной операции. Портреты создают уникальную атмосферу и делают ожидание рейса более интересным и запоминающимся. Примечательно, что картины тувинских добровольцев имеют специальные QR-коды. Переходя по ним, пассажиры могут подробнее узнать биографию воинов. На сегодняшний день у нас пассажиропоток увеличился 400-500 человек в день. Поэтому мы организовали такую выставку. Иногда бывают задержки рейсов, и у нас пассажиры, чтобы ознакомились с нашими воинами. В основном у нас сейчас много летают военные, которые защищают нашу родину, СВОшники, и смотрят на эти картинки и любуются. И гордятся своими сослуживцами, которые защищают родину. На создание картин всегда уходит разное время, рассказывает автор. Порой портрет можно написать за одну ночь, а иногда на это требуется даже до 2 лет. Некоторых полгода, 2 года не получается. И не садишься над одним портретом, а вот работаешь постоянно, вот как бы один начал, другой до середины довел, и ждешь, пока там краски что-нибудь засыхает, другую работу начинаешь делать. Сразу сел и закончил, такого нету. Иногда не получается, лучше отложить, потому что испортится работа. Техника графики. Потому что графика, она очень доступная и очень быстрая по работе. Ну, не только графика, здесь смешанные работы. Немного акрила, немного аэрозольных лаков. И в основном там графические материалы, пастель, цепи, уголь. Самые доступные материалы, и они не выгорают на солнце, поэтому тоже это выбрал. Выставка работ художника Радомира Болгана будет украшать здание аэропорта до середины июня. Айра Сабиануюн и Ангар Кужига, телеканал Тува-24. В спорткомплексе Сабюдей прошли соревнования по вольной борьбе среди мужчин. Состоялся 47-й всероссийский турнир Центра Азии, в котором приняли участие борцы из Красноярского края, Кемеровской области, Республики Якутия, Хакасии и Тыва, а также участники из Монголии. На красочном мероприятии побывала Инна Клоян. Атлеты из ближайших регионов собрались здесь, чтобы продемонстрировать свое мастерство, силу и выносливость. Все присутствующие в зале окунулись в атмосферу зрелищных и захватывающих состязания. В течение 2 дней на коврах развернулась упорная борьба за медали. В каждой весовой категории определялись лучшие из лучших. Спортсмены показали свои навыки и технику в поединках, оставляя на нем все силы. Зрители на трибунах эмоционально поддерживают каждого участника своими аплодисментами и криками.
Ахмед Хамидов – самый молодой участник соревнований. Ему 17 лет, и он является призером первенства России до 18 лет. Сам родом из Чеченской Республики, а представляет Красноярский край. Первая схватка у меня была с монголом. Монгол был крепкий, я ему проиграл. Потом утяжеловка, и за третьей тоже с монголом. Тоже в третьем стал. Именно монгол был на хорошем уровне, очень крепкий. Я ему сильно проиграл. А за третьей с монголом, чуть выиграл, чуть повезло мне. Одна утяжеловка была с красноярского пацана, потом за третьей с монголом. Первый монгол, которым я проиграл, он является призером мира, говорят. Каждый поединок – это настоящая битва за победу со сложностями и трудностями на пути к вершине. Самому старшему участнику 37 лет. Он так же, как и юноша, забрал 3-е место. Боролся с участниками из Красноярского края и Хакасии, но уступил 2-е место своему земляку. Не ради призовых мест, а из-за любви к спорту, именно к борьбе. У меня есть 2 сыновей, для них показать пример на своем примере, так сказать, и решил поучаствовать. А так борьбой никогда не заканчивал, заниматься постоянно, стараюсь держать себя в форме, тренируюсь с молодыми. За молодых мне еще далеко, конечно, но для своего возраста, думаю, хороший результат и как пример для своих детей, для всего подрастающего поколения нашей республики. Любите спорт, любите борьбу, вся жизнь – это борьба, никогда не прекращайте бороться. Более 30 мастеров спорта, из них 3 международного класса, чемпионы Европы, России, Азии, призеры первенства мира по вольной борьбе собрались в одном месте. В весовой категории в 70 килограмм на ковер вышли борцы из Хакасии и Кемеровской области. Мастера спорта России по вольной борьбе. И в этом поединке победу удержал кемеровчанин, который на турнирах в Туве участвует не впервые. В этом году очень хороший турнир. По сравнению с прошлым, хотя в прошлом году 3-м только стал, проиграл своему главному сопернику Козырыку местный. Мы с ним постоянно боремся. Но в этом году очень хорошие соперники. В финале очень хороший был соперник у меня. За выход в финал был Топшиноев с Иркутска. Это тоже мой очень давний соперник. Уровень хороший в этом году. А сейчас кем на ковре были? Это был с Хакасии, Канзычаков. Он очень опытный. Уже не так профессионально, конечно, занимается. Чуть-чуть его не хватает уже. Но очень техничный борец. Броски, зацепки, блестящие действия – все это вызывает восторг у зрителей, погружая их в атмосферу настоящей борьбы за титул чемпиона. Еще один из самых ярких схваток продемонстрировали представители Красноярского края и Тувы – Исраил Касумов и Саин Козырык. Борьба получилась очень напряженной и с большим отрывом участник из Тувы взял почетное 1-е место в весовой категории в 74 килограммов. Красноярский борец, мастер спорта международного класса, делится своими эмоциями после поединка. Соперник неплохой, не первый раз встречаемся с ним, несколько раз уже встречались. Сегодня, так как он, получается, был физически более подготовленный, чем я. И сегодня удача была на его стороне. И выиграл он. Что, я нас впервые? Нет, 2-й раз. А в 1-й раз была с кем схватка? 1-й раз. Здесь был на чемпионате России 1-й раз. Было много с кем схваток. Выиграл здесь чемпионат России. И, наконец, в самой высокой весовой категории в 125 килограммов вышли в финал 2 участника из Тувы – Айдын Мангуш и Саинбелек Тюлюш, которые уже не впервые встречаются на поединках, такие как Хуреш и Сумо. И в этом, в нелегком поединке, стал лучшим Айдын Мангуш. И это его не 1-я победа. Саинбелек, он, как сказать,
вечные соперники постоянно. В течение месяца уже наша третья встреча получается. По национальной борьбе и по борьбе сумо, и по вольной тоже. Каждый раз на финале встретились. Предыдущие 2 схватки я проиграл. Вот третью выиграл. Так как Сайнбелек по сумо, готовился я по вольной. Но так получилось, что у меня подготовка по вольной был сильнее, у Сайнбелека по сумо подготовка сильнее. У нас борьба такая. Сегодня я, завтра он выиграет так. Всего на ковер вышли 145 участников. Турнир был организован Федерацией спортивной борьбы Тувы, а также региональным министерством спорта. И еще вот хорошие спортсмены приехали из Якутии, вот, в составе 4 человек, но тем не менее они все, 2 из них бронзовые призеры Ярыгинского турнира этого года. Это Никита Хабаров 125 и Потапов Айсен 74 килограмма. Во время борьбы все видели, как наш молодой парень Тонгак Сулде Никиту Хабарова уверенно и чисто выиграл. И это была такая сенсационная схватка. И мы думали, что он вышел в финал и поборется с нашим Айдынгом Монгушем, но Тонгак Сулде его выиграл, и потом Сулде проиграл нашему именитому барсучану Республики Тува Тилюшу Сайнбелеку. Для мастеров турнир был интересен тем, что в нем можно было выполнить норму мастера спорта по вольной борьбе, став чемпионом соревнований. В итоге 2 борцов из Тувы стали мастерами спорта России по этому виду спорта. Молодые ребята у нас с более интенсивностью, так скажем, выступают, показывают себя на ковре. Это очень радует. Очень много молодых финалистов у нас сегодня, так что надеемся, что они как можно больше званий завоюют. Ну, посмотрим, как на ковре все у них сложится. А так, большой праздник спорта. В этом году мы отмечаем 65-летие вольной борьбы вообще у нас в республике, поэтому все очень так интересно, красочно. Спасибо Федерации, спасибо всем нашим работникам, которые смогли организовать данный праздник. Всероссийский турнир по вольной борьбе прошел на высоком организационном уровне и стал настоящим праздником спорта. Соревнования позволили выявить сильнейших борцов и поспособствовал популяризации этого вида единоборств. Инна Клаян, Буян Аюн, Азамат Ачур, телеканал ТУВА-24. Это были все новости данному часу. Я с вами прощаюсь. Берегите себя.